Сфера личностного роста в современном мире, с одной стороны, очень популярная, с другой стороны, неоднозначная. Да? Поэтому нам необходимо рассмотреть, и для чего существуют занятия тренинги личностного роста в первом приближении, вот, под определенным углом, и как их связать с профессиональным ростом, какие задачи они решают. Да? Где-то очевидные вопросы, где-то не очевидные вопросы. Два занятия. Первое из них, да, принципиальное отличие. Второе, в большей степени, что дает личностный рост, что дает профессиональный рост, продолжение. Значит, по первому занятию. Мы говорили, подготовку большинство людей изначально проходит минимальную или нулевую, да, поэтому многих представлений не хватает. Кажется, что в своей жизни можно что-то изменить достаточно легко, нужно найти только палочку-выручалочку. Желательно понять, что палочки-выручалочки не существует. Существует только правильные знания и большой объем вложенных усилий. Да, если знания неправильные, усилия бесполезные. По-другому не бывает. И чтобы хотя бы в первом приближении оценить, да, какой нужен объем усилий, да, чтобы прийти к счастью, к силе, к совершенству, желательно понять, а с какой силой мы имеем дело. Да? То есть человек родился, у него есть там какой-то начальный потенциал, ну и дальше представляем, что в течение десятков лет он программируется, впитывает информацию из окружающего мира как личность, программируется чаще всего нецеленаправленно. Вот для таких-то целей нужно делать то-то. Что говорит папа? Да, друзья — это те, кто объедает, или это, да, источник счастья и опора? Да? Или там друзья, гости. Да? Словами программируют своими реакциями, позитивными, негативными. Там печальная картина в садике детском в Москве. Эксперимент. Да, праздник, изобразите. Ну, что делают детки? То же, что и взрослые. Садятся, ставят графинчики, стаканчики и имитируют, как они напиваются, и потом валяются. Вот праздник. Что смогли, да, то и выучили. Да, копируют поведение других людей. Говорить о счастье и успехе тяжело. Поэтому человек десятки лет программируется на уровне, что значит быть личностью, копирует реакции, которым там до успеха и до счастья далеко. В большом объеме он проходит социальную подготовку, там, средняя школа, да, социальное знание, институт, потом формирует какие-то навыки, вступает в взаимодействие с окружающим миром, обязательства, зависимости. Да, это вот те ограничители, которые очень тяжело изменить. Да? Ну, там, любой вопрос. А можете ли вы быстро к лучшему изменить личную жизнь? Или там, взаимоотношения с друзьями? Или свое здоровье? Да, любую задачу поставить, мало кто скажет, что да, легко, с удовольствием, пошел, сделал и получил. Да? В большинстве случаев каждая из этих задач, ну, это суперценные, основные жизненные призы. Да? И они стоят очень дорого, эти призы. Да, за них нужно побороться. Да, поэтому вот эти ограничители, что могу, что не могу, понимаю, не понимаю, зависимости, они очень сильные. Их легко не удастся перестроить. Да, человеку нужна именно сила, чтобы вектор движения из привычного коридора можно было бы развернуть максимально вверх. Для этого нужны знания, навыки, качества, приемы технические и прочее. Это в целом, да, чтобы понимать, какую нужно сформировать силу, да, желательно оценить свою судьбу. А что ты можешь легко и с радостью, а что кажется абсолютно неподъемным. Да, вот это и есть показатель, да, насколько человек способен что-то легко менять и идти к успеху. И нужна сила, чтобы это преодолеть. По личностному профессиональному росту желательно понять, что они решают, ну, совершенно разные задачи. Да? По профессиональному росту человек приобретает, ну, это неважно, там, программы он пишет или какая-то другая техническая задача. Что он тренирует? Свой интеллект. Да? Получил знания и дальше их как-то реализует
Да, если это привычная деятельность, внутренний мир как-то по привычке отрабатывает. Да? То есть это знания, которые не предполагают чаще всего, ты скучаешь или ты воодушевлен, да, или решение каких-то других задач. Если это что-то новое, предположим, человек, наемный работник, ему предлагают, хочешь стать бизнесменом, вот здесь возникают сложности, да, его подсознание, там, его чувства начинают себя проявлять. Да, да, там, до дрожи в руках, до побледнения. Кто-то холодным потом покрывается, когда ему предлагают выйти на сцену и что-нибудь рассказать. Да, второй страх после смерти — это страх сцены. Да, вот. Там внутренний мир себя и проявляет. Фактически профессиональные знания, если это привычная деятельность, очень мало влияют на психоэмоциональную сферу человека. Да, они не затрагивают этих вопросов. Загружается новая информация, ну да, вместо одной задачки решаем другую, и все. А личностный рост во многом затрагивает именно психоэмоциональную сферу человека. Ты трус или бесстрашен? У тебя огромное пламенное сердце или там душераздирающая боль? Да? Ты с наслаждением выступаешь перед людьми, они тебе благодарны, долетят, да, там, как пчелки на мед. Или ты отталкиваешь, еще ничего не сказал, уже неприятно стоять рядом. Да, это вот вопросы личностного роста. Да, это убеждение, чувства человека, отношение к себе, к окружающему миру, желать блага, да, или желать зла, верить в хорошее или верить в плохое. Да, вот. Те реакции и убеждения, и чувства, на которых живет человек. То есть профессиональный личностный рост решают совершенно разные задачи. И если по отношению к какой-либо там, неважно какой теме, то ли карьера, то ли личная жизнь, человек не выстроен, он разочарован, да? Он не верит, он не понимает, он сомневается, то для него эти вопросы недоступны. Пока он не решит вопросы внутреннего мира, да, именно своей мотивации. Попрощаться с разочарованием, сомнением и неверием, поверить, загореться, воодушевиться. Вот когда человек решил вопросы внутреннего, да, личностного роста, тогда какие-то профессиональные знания, если мы говорим о карьере, для него доступны. Если вопросы внутреннего мира, да, личностного роста для него не закрыты, он боится, сомневается, ненавидит, презирает, считает, что это плохо, то, в принципе, профессиональные знания ему не нужны, да, они недоступны. Да? Поэтому связь между личностным и профессиональным ростом, ну, собственно, какова? Сначала личность, если ты мотивирован, пожалуйста, получай профессиональные знания, иди к успеху. Если личность проигнорировать, просто профессиональные знания или не будут работать, или будут работать посредственно. Да? Ну, как бы это основное по данному занятию. И ваши выводы, уважаемые дамы и господа. Да? Можно ли к успеху прийти, просто поглощая профессиональные знания, да? Или чтобы любые знания работали, профессиональные, какие-либо другие? Нужно решить внутренние вопросы. Ценить, хотеть, верить, не бояться, жаждать, сражаться, побеждать. Если нужно, падать, подниматься и идти вперед до победы. Спасибо.